Всем привет! С вами Саня и... Димон. У него опять настроения нет. Те, кто смотрели шорты, уже знают, что у него настроения нету, потому что он не хотел сюда ехать. Потому что ненормальный человек. В общем, мы приехали на Алмазку, по заднему виду видно. Как я вам сегодня утром обещал, когда выложил видео. Кстати, напомню. У нас осталось 4 человека, чтобы записать еще одно юбилейное видео на 85 подписчиков, там, где мы будем чинить Redmi Note 5G. Короче, сейчас мы приехали снимать видео на 80 подписчиков. Да, Рыжий? Да. Видео заключается в том, оно такое, можно сказать, душевное, потому что, у нас нет пока идей, как с собаками, там, пранки. Так что у нас будет видео, наверное, вот такое более душевное, вот алмазочка, ветерок такой легенький, вода вообще желейная, классно. Вот, костерчик попалим, такой душевный, может. Пару шорцев еще позаписываем, там, поговорим с вами о чем-нибудь. Рыжему настроение поднимем, потому что какой-то он сегодня грустненький. Ну и все, в принципе. Потом будем с вами прощаться и поеду я домой монтировать для вас видео. А потом через 2 дня, то есть на следующий день, то есть завтра суббота. И вот, короче, послезавтра поедем снимать новое видео. Если вы не успеете набрать до послезавтра, видео просто будет уже готово. Будет ждать, когда вы уже наберете 85. А мы переключаемся туда вниз. Так, вот мы переключились вниз, звук без четверочки. Что мы можем тут вам подснять? Вот такой красивый вид, вон там тест дымит что-то. Собака, да, моя рядом, траву хавает. Вода прозрачная, вон видно песок. Быдло, как обычно, вот уже у нас веточки приготовлены для распалочки. У нас вот такой вид, вот тут солнце еще светит. Вон дома там какие-то всякие. В общем, вид классный. Вот такой у нас лес сзади. Вон наши 2 велика стоят. Вот Рыжий недовольный, сейчас будем с ним распаливать кастрик. И будем с вами там, может, на чем-нибудь общаться. Такое недодушевное видео на 80 подписчиков. Еще раз, я, конечно, вас задолбу уже, наверное, в этом видео. Но, пожалуйста, подписывайтесь. Нам осталось 4 человека, чтобы выложить видео с ремонтом телефона. Если те, кто не смотрели утреннюю прогулку, то смотрите правила. То есть, даже если мы сегодня вечером наберем 85, видео не будет завтра. Завтра будет максимум там утренняя прогулка. То есть, завтра мы не сможем. То есть, вот в воскресенье мы поедем. Ладно, не буду вас задалбывать, переключимся к тому, как мы уже будем сейчас распаливать кастер. Так, вот мы уже более-менее сделали такую колобуду, чтобы на первое время задымить, потому что комары уже закусали капец. Так что сейчас мы будем нашим уже привычным оружием сейчас зажигать кастер. Оба-на, оба-на, сейчас как бы там зажечь. Так, что за делишка? Не горит, дыма зажигали. Что, газа нету? Посмотри. Газа нету больше. Походу сейчас облом будет. Ты что говоришь, я тут не выживу. Газа нету у нас. Покажи. Даже искры нет? Нет, там иногда зажигается, но газа нема. Да не трать газ последний. Да. Короче, сейчас мы попробуем загадываем разжечь, если ничего, то будем думать, что сейчас делать. Так, короче, решили мы немного проблему. Вот жига у нас теперь желтая есть. Сейчас мы тогда... Вот еще у нас бумага есть. Сейчас мы тогда подложим. Будем разжигать. Так. Ой, чуть палец обжег. О, поперл сразу. Да, Дима? А вот наша старая зажигалка еще есть. Думаю, ее спалим вообще. Кидай уже. Давай его сюда. Ой. Сейчас новые дрова вот сюда положим. Дымит, конечно, сильно. Новые палки здесь. Она же бомбанет, блин. Да не бомбанет, там газа уже нет. Она даже не пшикает уже. Там псина что-то за палкой гуляется. Туда. Сейчас тогда включимся, когда уже распалится. Так, все, мы включились. Вон уже наша зажигалка начала плавиться, да, Дима? Она уже расплавилась. Говорит, что уже расплавилась. Вон она как стрёмно уже выглядит. У нас тем временем вот такой вид. Собака где-то там с палкой гуляет. Блин, дров нет уже. Она, кстати, позеленела, да? Да. Короче тогда, сейчас мы его разожгем, может, и уже включимся. Так, вот мы давно не были, вот у нас костер затух, Дима его разжигает кустами, которые вот он набрал такую ветку целую. Такое ощущение, куда он ее от сосны оторвал, идиот, блин. Ты разжигаешь или тебе помочь? Пока надо ломать. Он говорит, пока надо ломать. А может, ты палку еще сверху положишь?
О, Вот, горит. что-то пошло. Давай помогу еще. О, поперло, давай. Ложи. Ой-ой-ой, задымил, запердел. Ну, в принципе, нормально, сейчас надо уже палок наложить. Вон, хорошая палка, положи. Ай, понятно, что самому надо делать. Воняет, глаза болят. Ё-моё. Ну что, тебе нравится костер? А, Дима? Вон тебе палка классная. Ты будешь что-нибудь говорить? Ага. Вот, нормально еще, на, жри. Опа, березочки Ай. еще захавал. Что я? Ну что ж такое? Да я сейчас аккуратно положу и будет гореть. Так. У меня палку украли. И что, ты еще сейчас будешь все кусты палить, да? Ну тогда я сейчас сфоткаю пару кустов для... Так, извините, камера взяла, выключилась, вообще не знаю почему. Так, в общем, сейчас я это сфоткаю для превью. И сейчас будем это, короче, для вас подписчиков. Большой костер! Воу! Срочное включение! Вот какой огромный костер! Давай подкидывай, Дима! О, собака! Собака в шоке! Костер большой! Ё-моё! Что ты сильно в шоке? Ну неплохой, почти выше меня был. Ну что делать? Как ты кастер? Нормально. Ну, говорит нормально, если было этого оленя слышно. Ну что сейчас тогда? Сейчас мы пока попалим за кадром. Что-нибудь, может, порассказываем и будет все хорошо. Так, вот мы, короче, включились на вот такую локацию на дороге, которая у нас ведет уже отсюда из Алмазки, вот туда нам ехать из Алмазки. Так, чтобы хоть как-нибудь разбавить эту обстановку скучную в этом лесу, потому что снимать и так нечего. Там вот рыжий палит костер, может даже сюда доходит дым. Вот псина тут бегает на фоне. В общем, что будет дальше? Дальше, может, еще сделаем по-своему, как костер там горит. В принципе, там утки, я вижу, плавают, целых 4 уже. Ну, короче, что дальше будем делать? Кстати, звук с 4, чтобы было получше слышно меня. Там псина трется, с нее смеюсь. Короче, вот давайте сделаем планы на будущее. То есть 81 подписчик сейчас у нас. Осталось 4 подписчика до 85, чтобы делать видео про Redmi Note 5G. Потому что мы будем делать ремонт про него. Конечно, Дима не особо хочет, но уже я более-менее его начал уговаривать. И там псина так гавкает, с нее так хочется ржать, короче. В общем, то есть на 185, это вот воскресенье, то есть послезавтра будет видео, если вы еще подпишетесь. То есть я вот послезавтра, мне и так все равно надо видео снимать, так что я поеду послезавтра. Послезавтра буду снимать видос, то есть как я поеду покупать экран, вот это все, как я его буду клеить, ставить, потом как я буду телефоном пользоваться и все в этом духе. Но вы это видео увидите тогда, когда уже на канале будет 85 подписчиков. Не хочу вот это долго затягивать. Короче, просто подпишитесь 4 человека, и вы послезавтра увидите видео, там, где мы будем чинить телефон старый, который, я как примеру вам просто привожу, выглядит вот так. Вот у вас фотка сейчас с леса. И вот фотка сейчас у вас с квартиры. То есть, ему немножко плохо. Так, как плохо? Чуть-чуть плохо. В общем, я вот в каждом видео почему-то про него теперь рассказываю. Кстати, тут дым так смачно дует. Ну, не в каждом видео, то есть каждый шорт, например, не менее сейчас. И вот в этом видео, и еще сегодня утром видео, я рассказывал только, как вы должны подписаться, чтобы, я починил Redmi Note 5G. Просто, там собака гавкает, я уже не могу, короче. И дым еще сюда дует. В общем, 4 человека, мы вас ждем. Когда стукнет 4 человека, и вы послезавтра увидите, короче, новое видео. А мы тогда перейдем, посмотрим, что там делает Дима. Будем уже начинать тушить костер. Такое маленькое видео получится, потому что снимать пока что нечего. А просто, чтобы затягивать видео нудное, вот это, как мы там палим, разговариваем, не особо хочется. Сейчас пойдем еще с Димой пообщаемся, там, посмотрите вы на костер. Мы его уже затушим и будем уезжать. Все. Тогда переключаемся к Диме. Так, а вот мы идем к рыжему, уже без звука 4, он уже что-то затушил. Почему уже ничего не горит? Ну что, уже затух тут весь. Почему он затух? Давай я его раздую.
уже даже начал сама уже тушиться, то есть нам его проще будет затушить и закончить видео. Ладно, тогда вот, что ты хочешь, еще что-нибудь хочешь им сказать? Не, Нет? Ну что ты будешь говорить насчет воскресенья? не знаю. Ты будешь просить наших людей подписаться? Да, подпишитесь, пожалуйста. Нам осталось сколько человек? 3 или 4. 4 человека. 4. До чего? Да, новое видео. До нового видео какого? Там, где мы едем купаться. Не, Точнее, Redmi Note чинить 5G. 5G. Да, будем чинить 5G, да, телефон Redmi Note 5G, который мы уже когда-то там чинили. Сейчас еще раз я его раздую. Ну, в общем, тогда включимся, когда мы уже его потушим и будем уже с вами прощаться. Так, вот мы уже затушили костер. Вот, как обычно, опилки скинули в воду. У нас, я напоминаю, вот такой прекрасный вид по небу, судя, такое ощущение, что будет дождь. Ты согласен, Рыжий? Ну что, Дима, заканчиваем тогда? Всем пока! Так, быстро, давай пообщаемся. Что-нибудь не хочешь сказать? Ничего. Да? Так что Саша пока говорит. Ну тогда, короче, собака, он говорит пока. Он там что-то палку вытягивает. Что, говори пока. Пока.